Здравствуйте, уважаемые товарищи! Мы продолжаем цикл наших передач о героическом эпосе кыргызского народа Манасе. В предыдущих передачах я вам рассказывал о том, что мною на основе варианта сказителя Манасчы Сагынбаева Розбакова написан пятитомный роман «Манас» в прозе на кыргызском языке. Вот эти книги перед вами. Я эти книги все провел через экспертизу Академии образования при Министерстве образования и науки Кыргызской Республики. И все эти книги в настоящее время включены в школьную программу по кыргызской литературе в качестве дополнительного учебного пособия при изучении эпоса Манас. Для того, чтобы школьникам было легче освоить эпос, я составил для них две рабочие тетради для 8 и 11 классов. Они также включены в школьную программу решением ученого совета Академии образования. В настоящее время я работаю над второй частью трилогии «Манас» с Семетеем. Мною закончена работа над первым томом данного произведения. И сейчас я пишу второй том романа Семетей. Для того, чтобы еще больше популяризировать эпос, я перевел свой пятитомный роман «Манас» на русский язык. И оба этих варианта выставил для продажи на своем интернет-сайте epos-manas.com. Кто хочет, может приобрести там мои произведения. Кроме этого, я вот уже в течение нескольких месяцев выпускаю видеоролики на кыргызском и русском языках, где рассказываю об эпосе Манас, читая отрывки своих книг. Надо заметить, что мои видеоролики на русском языке сопровождаются субтитрами на 112 языках мира. Это обозначает, что теперь мои ролики может увидеть любой житель нашей земли на своем родном языке или на языке наиболее понятном ему. Поэтому у меня к вам просьба: сообщите об этих наших видеороликах своим родственникам, друзьям, знакомым, близким, проживающим в странах ближнего и дальнего зарубежья. Тем самым вы внесете свой вклад в дело распространения эпоса Манас. Вот пока все, что я хотел кратко рассказать вам об эпосе. Ну а теперь, с вашего позволения, я продолжу чтение своего романа. Это я прекрасно понял в течение 9 лет, буркнул в ответ Алмамбет, не поднимая голову. Я ничего плохого не могу сказать про Кукчо, сказал Манас. Возможно, тебя прогнали завистники около него. Да. Ты не думай, что мы такие же, как они. Все витязи будут относиться к тебе с справедливостью. Богатырь правильно говорит, поддержал слова Манас Аджибай. Хорошенько подумай и дай точный ответ. Мы подчиненные Манасу богатыри. Ну и ты нам очень понравился. Если ты уйдешь, мы огорчимся. Останешься, будем радоваться. Дай свой окончательный ответ, богатырь. Какое принять решение? Учительно размышлял Алмамбет. Я обиделся на Кукчо, ушел от него. Но не годится ходить одному. Даже собака не бродит одна по степи. Бриллиант – камень, и булыжник – тоже камень. Нельзя всех оценивать одинаково. Что теперь делать? Подняв голову,
Алмамбет увидел, что богатыри ждут его ответа, с надеждой смотрят на него. Растроганный таким добрым отношением, он решил остаться у Манаса. Не стоит мучить их, тянуть с ответом, подумал Алмамбет. Сообщу им о своем намерении остаться здесь. Но, чтобы не обжечься, поставлю им условия и возьму с них обещание относиться ко мне справедливо, считая, что золото и медь имеет одинаковый желтый цвет. Я присоединился к Кукчо, а он выгнал меня, не оценив мой труд. Я надеялся, что, протрезвев, Кукчо будет искать меня. Поэтому 3 дня и 3 ночи ждал его в могильнике. Но он так и не приехал. Вспомнив несправедливое отношение казахов, Алмамбет прослезился от жалости к себе. Тогда я отправился в путь только из-за того, что чуть не подох от голода, горечью подумал богатырь. Услышав о доблести Манаса, я специально приехал сюда. А теперь стою тут и удивляюсь его внешнему виду, царскому нраву и львиному слову. Алмамбет исподля посмотрел на Манаса, герой, возвышавшегося перед витязями. Возможно, Манас по достоинству оценит меня, надеждой подумал богатырь. Он, кажется, тот человек, который может стать мне опорой и надеждой. Вроде я нашел народ, который, если я внезапно умру, не оставит мой труп в степи и похоронит меня честь по чести. Ладно, богатыри, проговорил Алмамбет, решив рискнуть. Если желаете, я готов остаться здесь. Если будете мне братьями, я даю слово от всей души быть вместе с вами. Но у меня есть к вам одна просьба. Какая? Спросил Манас. Алмамбет пристально взглянул на него и витязи. Кажется, все они добродушные, хорошие ребята, предположил богатырь про себя. Но, чтобы, как раньше, не обжечься, надо, не опасаясь, предварительно получить у них обещание. Если будут уважать меня и ценить мой труд, я останусь вместе с ними. Я очень разочарован в людях, открыто стал говорить свои условия Алмамбет. Коли вы желаете, чтобы я остался, прошу вас дружбы. У меня нет никаких дурных намерений. Я неплохой человек. Если и вы хорошие люди, прошу вас оставаться всегда такими. Будем дружны, не будем поддаваться разным сплетням, грязным слухам. Если вы на это согласны, я останусь с вами. Витязь остались довольны его словами. Молодец! Ты, оказывается, очень умный человек, сказал Аджибай, выражая общее мнение. Услышав, что Алмамбет остается, Манас был на 7-м небе от счастья. Грудь его наполнила огромная радость. Слава Богу, обрадовался богатырь. Мои труды не пропали даром. Увиденный мною во сне товарищ Лев Алмамбет остается с нами. Даст Бог,
Теперь наши дела будут идти еще лучше. Мы еще больше окрепнем. Если такой доблестный джигит, как Алмамбет, будет жить у нас, служить для кыргызов, мы ни в чем не будем нуждаться. По достоинству оценим труд Алмамбета. Не будем его оскорблять и обижать, как казахи и купчу. Никогда не прогоним Алмамбета отсюда. Если кто-то отважится на такие подлые поступки и оскорбит Алмамбета, я сам его зарежу. Глава 1-3 книги. Как Манас дал пир в честь приезда Алмамбета. Обрадованные тем, что Алмамбет остается вместе с кыргызами, витязи решили сообщить об этом в Аил. Манас приказал 4 богатырям во главе с Бозулом: поезжайте к отцу Жакову и матушке Чирде, скажите им: Бог дал то, что вы просили. Приехал ваш сын Алмамбет. Он станет Манасу товарищем, опорой в делах, тигром в сражениях, крылом в полете, и везде будет его поддерживать. Возьмите у них подарок за радостную весть. Разве они для меня пожалеют своего богатства? Слушаюсь, ответил Бозул, поехал в Аил. В это время Жак находился в окрестностях Самарканда, Бельсазе, Кырчине, где дал команду выпасать лошадей и коров. Старик стал волноваться тому, что Манас уехал на охоту и уже 2-ю неделю не дает о себе знать. Что с ним случилось? Тревожно думал Жак. Он долго находился в Аиле после того, как растолковал свой сон и получил благословение народа. 10 дней тому назад сын со своими витязями уехал на охоту, и с тех пор от него нет ни слуху, ни духу. Встретился ли Манас с Алмамбетом или нет? Возможно, китаец уехал другой дорогой. Если так, неужели сон Манаса не сбудется? Жаков на 11-й день после отъезда Манаса вышел на улицу, накинув на плечи синий халат. Наступали сумерки. Старик сел на красный ковер, разослан на зеленом лугу возле его юрты. Думая о том, где находится сын, встревоженный Жаков задумчиво смотрел в сторону, куда уехал Манас. Неожиданно он увидел, что по дороге скачут 4 всадников. Услышав, что они издалека кричат «Суюнчу», то есть подарок за радостную весть, Жак встал с места. «Что они орут?» – встревожился старик. «Кто эти всадники?» Прикрывая глаза от солнца руками, он пристально посмотрел на всадников, скакавших по дороге, поднимая тучи пыли. «Оказывается, впереди едет Бозул», – подумал Жак. «Мне послышалось, или они действительно кричат «Суюнчу»?» Старик ненадолго прислушался к крикам. «Нет, я не ошибся», – обрадовался старик. «Всадники действительно кричат «Суюнчу». Видимо, Манас встретил Алмамбет и ведет его к нам домой. О, Боже, пусть мои догадки окажутся верными». Ну вот, уважаемые товарищи, наше время подошло к концу. Я прощаюсь с вами. До свидания. До новых встреч.